Запах и вкус шоколада сводят с ума любителей сладкого, но многие считают, что какао слишком сладкое и калорийное, что пить его часто. Современные диетологи с этим совершенно не согласны, ведь напиток не только дарит ощущение тепла и уюта, но и приносит беззаботное детство, но и помогает организму. Какао – чемпион по содержанию антиоксидантов, которые борются со свободными радикалами и замедляют старение организма. В чашке черного кофе содержится половина суточной нормы антиоксидантов, а в какао больше 100% суточной нормы. Поддерживает здоровье. Если вы чувствуете сердцебиение или покалывание в груди, заварите чашку какао без добавления молока. Флавоноиды помогают снизить артериальное давление, освобождают сосуды от плохого холестерина, укрепляют сердце и уменьшают риск заболеваний. Снижает тягу к сладкому. Даже аромат какао снижает тягу к другим сладостям. Диетологи считают, что запах порошка задействует рецепторы в мозге, что активизируется при поедании шоколада. Если хочется немедленно слопать шоколадный батончик, вдохните аромат какао из пачки или выпейте чашку напитка без сахара. Скорее всего, желание полакомиться сладким пропадет. Заставляет кожу сиять. Если выпивать по чашке натурального какао каждый день в течение 12 недель, текстура и плотность кожи улучшится. А содержащиеся в какао флавоноиды эпикатехин увеличивают приток крови кожи, что способно усилить питание и снабжение кожи кислородом. Лицо станет сияющим, свежим и румяным. Повышает настроение. Напиток радует не только вкусовые рецепторы, а качественное какао влияет на настроение и быстро избавляет от хандры. Как и шоколад, оно влияет на выработку серотонина и эндорфина, гормонов счастья. Если у вас выдался трудный день, завершите его чашкой горячего какао. Усталость отпустит, а настроение улучшится. Улучшает чувствительность к инсулину. Последние исследования доказали, что регулярное употребление какао уменьшает невосприимчивость клеток к инсулину, а значит борется с резистентностью и предотвращает сахарный диабет. Устраняет кашель. Заболели? Вместе с прописанными лекарствами можно выпить чашку какао. Оно облегчит кашель и позволит спокойно спать ночью, не просыпаясь от приступов. Идеальный вариант – стакан теплого качественного какао. С ложкой какао, масла, по мнению ученых, такой способ почти не уступает по эффективности кадеину. Помогает похудеть. Да, шоколадный напиток делает нас стройнее, если не добавлять в него жирные сливки и сахар. Считается, что антиоксиданты отлично влияют на метаболизм, позволяя быстрее сжигать жир. Для того, чтобы почувствовать эффект, можно выпивать чашку какао каждое утро в течение 12 недель.